просто стоит сказать, ну что, давай, говори. Здоровый образ жизни. Танечка. Скоростная Танечка получает 3 сотки. Очень много разнообразных секций, начиная от боевых, кончая танцевальными. Занимаются самые разные люди. Находимся мы совершенно рядом на Московском проспекте. Адресочки можно узнать по нашим визиткам. Ну а сегодня мы разыгрываем бесплатные абонементы в этот самый фристайл. Также много-много всего интересного. Так что подходите поближе, что там еще у нас находится. И сейчас для всех вас будут очаровательные девчонки. Встречаем девчонки из фристайла.